К нам притащили Opel с посторонними звуками в моторе. На панели приборов горела красная волшебная лампа Аладдина. Шейки коленвала были покрыты защитным слоем серебрянки. Антифриз и масло бежали со всех щелей, поэтому пришлось разобрать двигатель. Дешевый антифриз успешно справился со сквозным проеданием радиатора теплообменника. Прокладка масляного насоса тоже немного устала. Сам масляный насос предстал перед нами вот в таком виде. На его шестернях были трещины и царапины. Головка блока была погрызана саранчой, и ее пришлось фрезеровать. Специально обученный ноготь определил, что коленвал находится в пределах допуска. Дальше последовала сборка двигателя с заменой всех изношенных деталей и уплотнений. Мотор заработал ровно, но появился новый посторонний звук. Это брякал кожух ГРМ, а вы скажете, что мы зря разбирали двигатель.